и в некоторых секретах военного дела. Солдат, какой бы он ни был, дисциплинированный, не очень дисциплинированный, очень дисциплинированный, мотивированный или нет, все равно в критической ситуации, как любой человек, он смотрит на то, как ведет старший себя. И если где-то в этом плане дать слабину или хотя бы неосторожным взглядом, неосторожной фразой, дать понять, что ты там в чем-то не уверен, или дать понять, что ты, упаси бог, чего-то там испугался, то это моментально, как искра, распространяется по всему подразделению, и последствия могут быть самые негативные. Поэтому иногда приходится в определенных моментах жертвовать некоторыми вопросами, может быть, даже личной безопасности, просто из-за того, что на тебе погоны определенного сочетания, и на тебя смотрят люди. Они показывали так, как мы их учили, они показывали так, как мы их к этому готовили. Если приводить примеры, у нас очень много младших офицеров погибли, получили ранения, именно потому, что они шли впереди, либо цепи атакующих солдат, либо первыми спускались в траншею, либо первыми заходили в здание. От этого тоже очень много зависит, потому что солдат всегда идет за своим командиром. Как бы ни была сложная ситуация, пока командир есть, пока сохраняется управление, пока он видит, что командир понимает. Я говорю, что о командирах любого уровня. Командир понимает, что делает, что он делает, что происходит, что нужно делать для того, чтобы выполнить задачу. До тех пор солдат идет за ним. Как только у командира появляется растерянность, неуверенность или что-то в этом роде, на этом подразделение, в принципе, заканчивается. И говорить о каком-то успехе, мягко говоря, уже будет неуместно. Ну, корректировочный здесь вовсе ни при чем, когда мы стояли в исходном положении, когда было понятно, что артиллерия бьет с той стороны границы. Мы, кстати, видели их боевые порядки, их огневые, и даже их палаточный городок. Как потом выяснилось, это были курсанты русские. После того, как прилетел один снаряд Града, ну, понятно, когда один снаряд уходит из пакета, то это смотрят куда, туда или не туда. Между первым разрывом и пакетом были какие-то 5, может быть, 8 секунд когда действительно я успел крикнуть, что это пристрелка, все в А после этого пришло все остальное. Начиная от военных номеров на машинах, где написано, что это Россия и военный номер, и заканчивая определенным набором документов и знаков различия, которые изымались у убитых.